Санджевеза сразу выдает себя очень яркими вишневыми и сливовыми тонами. Мы прямо чувствуем кислотность, которая есть в этом вине заранее через ноты свежих ягод. Вина из Монтепульчано, и мы увидим с вами это еще на примере вина Нобеля, обладают удивительной элегантностью и мягкостью. Они практически лишены жесткости, они обволакивают вас. Это из всех вин из Санджевеза, пожалуй, это вина с наиболее мягкой, с наиболее деликатной и утонченной атакой. И кажется иногда, что это вино из Монтепульчано обладает своим собственным уникальным интеллектом, и это вино может подстраиваться под ваше настроение и немедленно дать вам именно то, что вы от вина хотите. Если вы хотите мягкости, шелковистости, это вино, безусловно, будет казаться вам шелковым и очень элегантным. Если же вы хотите немножко танина, немножко силы, мощи, вино немедленно соберется и во рту выдаст вам желаемый эффект. Вы будете чувствовать это, но при этом чувствовать это также очень деликатно и очень ненавязчиво. Это вино умеет не солировать, а играть в ансамбле с вашим настроением, с той едой, которая у вас на столе. Вино Нобеля, если Росса ди Монтепульчано дает нам все-таки вишню, сливу, ну такую очень молодую и очень яркую, очень свежую, то вино Нобеля все-таки мы видим, что вино выдержано существенно дольше. Минимальная выдержка в бочке по правилам производства для вина Нобеля составляет 2 года. То есть вино должно обязательно 2 года провести в клубе. И вино в аромате демонстрирует более сложный характер, появляются специи, появляются черные ягоды, и кислотность становится не такой резкой, не такой очевидной, не такой заметной. Тем не менее, все равно во рту вино очень мягкое, шелковое и очень-очень элегантное. Танин ровный, практически уже смягчившийся, абсолютно не агрессивный. Послевкусие очень-очень долгое и мягкое, деликатное, но мы как будто чувствуем вот эту вот вишню, может быть даже чуть-чуть засахаренной вишни, которая остается у нас во рту и длится. Феноменальная кислотность позволяет винам на основе Санджевеза очищать рот после какой-то очень обильной или очень жирной еды и заново пробуждает аппетит, который вроде как уже должен был угаснуть. Кислотность этого сорта будет ее назад. И для Росса ди Монтепульчано и для вина Нобеля ди Монтепульчано разрешено использовать небольшую долю 30% других сортов, разрешенных для выращивания в Тоскане. И здесь Федерико Карлетти использует по 20% мерло и для одного, и для другого вина. Если вино Нобеля это флагманское вино и регионы, и винодельни, это главное вино, историческое вино, и оно, конечно, требует к себе особого отдельного внимания, то Росса ди Монтепульчано это абсолютно изумительный вариант тосканского вина на каждый день. Оно дает нам возможность прикоснуться к прекрасному, прикоснуться к классическому Санджевезу, очень правильно сделанному. И, на мой взгляд, Росса ди Монтепульчано в нашем портфеле, в портфеле компании Винеком, это, пожалуй, самое доступное и высочайшего уровня среди доступных, и самое доступное среди вин высочайшего уровня вино из Тосканы. И я настоятельно его рекомендую именно как вино на каждый день. В то время как, конечно, вино Нобеля это вино для специального случая, это вино, которое требует либо очень значимую гастрономическую пару, либо просто какой-то ивент или какой-то праздник, особенный праздник, для которого вы покупаете это вино. Кварчебелло в переводе с итальянского
красивый дуб. И это предприятие из Chianti Classico выделяется из нашей дегустации тем, что в свое время, в 90-х годах, оно пошло по пути биодинамики. Биодинамика – это свод правил для ведения сельского хозяйства, сформулированный по заказу правительства Австрии в конце 19 века известным в тот момент ученым Рудольфом Штайнером, который был очень специфическим ученым, был теософ, то есть он изучал, скажем так, с научной точки зрения воздействие божественного начала на природу. И многие практики биодинамистов, конечно, сейчас могут вызвать у нас улыбки, но, тем не менее, есть люди, которые очень искренне в это верят, и действительно они это делают. И в том числе сын основателя винодельни Covercibello, Себастьяно Кастильони, который не только приверженец биодинамики, он еще и веган. Поэтому после того, как он внедрил биодинамику на винодельне, он решил, что биодинамика недостаточно строга, недостаточно защищает природу, и пошел еще дальше, усовершенствовал правила биодинамики, адаптировал их под свои воззрения вегана и полностью исключил какие бы то ни было продукты животного происхождения для ухода за виноградниками. И таким образом сейчас это очень передовое даже для биодинамистов предприятие. В свое время он был едва ли не одним из первых в Италии, кто в принципе внедрял биодинамику на территории Италии и Тосканы. Covercibello удается с точки зрения создания Chianti Classico продвинуться очень далеко. Винодельня не только адаптирует элегантный исторический стиль Санджовезе, но и развивает его и делает его понятным даже для тех, кто любит, в принципе, вино, сделанное в международном стиле, кто любит вино, сделанное мощным, ярким и тонинным. Здесь получается, что вино Chianti Classico от Covercibello одновременно и элегантное, тонкое, очень нежное, душистое, каким ему положено быть как традиционному тосканскому вину, но при этом оно сделано настолько высокотехнологично, настолько ярко, настолько понятно, что оно немедленно вербует свои сторонники и любителей мощных, ярких международных вин. Кислотность здесь проявляется гораздо ярче. Вино абсолютно готово, оно спокойное, оно может быть не настолько сложное, мощное, как вино Нобеля. Тем не менее, оно сразу же очень гостеприимно и пьется очень легко, освежает рот очень хорошо и очень долгое послевкусие. Также вся та же самая ароматика, про которую мы уже говорили в случае с первыми двумя винами, это ноты вишни, ноты сливы, ноты, возможно, здесь красных и черных ягод, ноты подлеска, они еще не пришли, так как вино достаточно молодое, и для третичных нот ему нужно еще продолжительное время развиваться. Тем не менее, уже сейчас оно такое вот очень яркое, экспрессивное, готовое абсолютно и оставляет очень положительные эмоции. Монтальчино, пожалуй, один из самых маленьких винодельческих регионов в Тоскане. И это регион, который не позволяет никаким международным сортам участвовать в бленде. Здесь 100% только должен быть Санджовезе. И, пожалуй, из всех представленных здесь вин, наименование по происхождению Брунелло ди Монтальчино самое молодое. Оно было образовано всего лишь в 60-х годах 19 века. Были сформулированы правила для производства вина под названием Брунелло. Тем не менее, Брунелло, при всем при том, что это достаточно маленькая зона, которая производит не очень много вина, там, только Санджовезе. И, в принципе, с точки зрения многовековой репутации, это абсолютно только что появившееся, можно сказать, вино. Тем не менее, вина из Монтальчино очень высоко ценится, и
всегда вино под названием Брунелло будет дороже, чем вино под названием Chianti Classico или вино под названием Вино Нобель ди Монтепульчано. Это уже вино, которое сразу одним своим названием навязывает вам некую планку, и планку понимания вина, и планку по цене. В аромате Брунелло ди Монтальчино мы чувствуем сразу же гораздо больше нот специй, гораздо больше нот земли. Это сразу же вино, которое одним своим ароматом говорит нам о своем высоком статусе, о своей мощи, о своей силе. И вино, которое, еще раз, навязывает нам свою планку, и мы должны с ней считаться. Вкус этого вина из всех представленных здесь у нас наиболее мощный, очень резкий, ярко выраженный танин, все еще не очень сбалансированный, демонстрирует нам, что у этого вина впереди еще очень продолжительная жизнь, и вино находится только в самом начале пути. Тем не менее, уже даже сейчас вино достаточно сбалансировано и доставит истинное удовольствие любителям вин из Санджовеза. Обратите внимание, что если Chianti Classico и вино Нобеля у нас 16-го года урожая, то Брунелло, который представлен здесь, это 15-й год. 15-й год по всей Европе был очень жаркий. Вина 15-го года по всей Европе, где бы они не были сделаны, имеют очень четкий отпечаток жаркого года. Здесь гораздо больше нот спелых, переспелых фруктов. Появляются ноты конфитюра немножко раньше, чем должны были бы. В то время как 16-й год гораздо более прохладный, элегантный, повсюду считающийся как классический год, дает нам именно такое вот элегантное, очень нежное вино. Не такое, здесь для 16-го года присутствие миллизима во вкусе вина гораздо менее отчетливо, чем в 15 году. Да? 15-й год он сразу же дает о себе знать. Вино развивается в бокале очень энергично, интенсивно. Танин сразу же смягчается. Если первая атака всегда очень резкая, то затем вино смягчается, становится элегантным и начинает проступать истинный характер Санджовеза, как вина очень гастрономичного. Это вино очень приятно пить. Даже на уровне Брунелло оно Санджовеза все равно продолжает освежать и все равно продолжает быть очень гастрономичным. Мое любимое сравнение для вин на основе Санджовеза – это сравнение с разными типами людей. Вино Нобеля для меня это всегда университетский профессор. Он всегда через минуту после разговора, через 2 минуты после разговора настолько под вас подстраивается, что у вас складывается ощущение, что он знает вас как минимум половину жизни. Он очень быстро угадывает ваше настроение, очень быстро угадывает, что вы от него хотите получить, и легко это вам дает. Таким образом, это сложное вино, которое одновременно очень дружелюбно и мгновенно даст вам именно то, что вам нужно. Chianti Classico это всегда очень добрый, радушный человек, он всегда готов, он всегда открыт, он всегда очень рад вам помочь, он даже иногда бывает чуть-чуть более навязчив своей вот этой вот радостью и желанием вам услужить, может произвести отпугивающее впечатление, но в принципе вам всегда это нравится. Если вы хотите получить вино, которое всегда вам радо, которое всегда открыто, очень щедрое, это будет, скорее всего, Chianti Classico. И Казаново ди Неви, Брунелло ди Монтальчино. Брунелло ди Монтальчино – это вино, которое всегда уступает сухим, заносчивым аристократам, которые не очень на вас обращают внимание. Он может быть не очень с вами дружелюбен. И вы пытаетесь ловить какие-то его малейшие жесты, чтобы понять вообще, обратит ли оно на вас внимание или нет. Но когда однажды оно вдруг разворачивается к вам лицом, и вы видите, собственно, истинный характер этого вина, вы понимаете, что да,
Безусловно, это великое вино, и, безусловно, это вино имело право так себя вести, потому что в нем сокрыт глубочайший потенциал, и главное просто терпеливо его пытаться раскрыть и понимать, что оно обязательно проявится, просто нужно, возможно, потерпеть. В этом вся проблема с винами Брунелло. Очень часто нам просто не хватает терпения дождаться, пока это вино отдаст нам все самое лучшее, что у него есть, и поверьте, у него этого лучшего есть много. Вина из Тосканы, для чего они нужны? Этот вопрос звучит даже странно, хотя еще лет 30 назад вопрос был очень актуальным, насущным, и он был очень серьезным. Сейчас, конечно, очень много людей полюбили итальянский стиль жизни, и, конечно же, Тоскана – это жемчужина в Италии, это регион, который дает нам огромное количество эмоций. Прежде всего, для нас с вами вино – это эмоция. И каждый из нас через то обилие ароматов, вкусов, которые мы можем немедленно получить в этом бокале, вспоминает что-то, какие-то опыты свои положительные моменты. И, пожалуй, у многих из нас эти положительные моменты в нашей истории, в нашей жизни были связаны с Италией, а возможно и с Тосканой. И здесь, безусловно, тосканское вино несет на себе двойную нагрузку. Это не только вино, это ключ к нашим хорошим воспоминаниям, к нашим положительным эмоциям. Поэтому мы выбираем вина из Тосканы, правильные вина из Тосканы, когда мы хотим вернуться к тем эмоциям. Если же мы никогда не были в Тоскане, к сожалению, и мы только думаем, как мы туда поедем, для чего нужны эти вина? Эти вина нужны, если у нас на столе есть что-то сделанное из мяса, желательно из ароматного мяса. В целом это очень яркие вина, это вина очень гастрономичные, это вина очень дружелюбные, как я пытался вам продемонстрировать, это вина очень щедрые, им есть что вам продемонстрировать, и, конечно же, это вино дарит нам массу положительных эмоций или возвращает нас в те положительные эмоции, которые мы смогли испытать, однажды там очутившись.